я вам покажу на камеру, что там красиво. Ну, кстати, не ветрено вообще. Посмотрите, какая там красота. Слушай, меня он даже не поймает, на что фокусироваться. Вот здесь ничего не... Смотри, какая туманка. В облаках. Мы в облаках. Шаров не видно. Летом их отсюда очень прекрасно видно. А вон пес нас дожидается. Круто. Слушай, Вик, а там беседки. Прям на обрыве. Шаров не видно. Сейчас спокойно по сравнению с летом, не жарко. Мне кажется, тут можно пройти, ноги ломая, да? Блин, а я отписался? Слушай, Вик, я знаешь, что придумал? Подпись. Филипп и Раиса находятся на 800 ступнях. Это король унитазов. Ну, тут где-то было. Подводных. Да. А мы тут камнями швырялись. Вы детишки. Что, наверх, да?
Да, такая подводная плита тут. Вот обрати внимание, что дальше идут одни горы, а это, наверное, самое начало Кавказского хребта. Вот, только здесь начинается. Раньше же нет ничего. Ну, а теперь мы отправляемся топать вон туда. Ну, Смотри, сам косяк. да я уже заснял их. Косяк. А один вот летит, это направляющий, что ли? Это вожак. Уютный очень курорт. Да. И плевать, что детский. Что? Аванесов. Владимир Николаевич, пойдем, заслуженный врач. О как. Города курорт. А что отойти тебе нужно? Что ты говорила? Ничего уже. А что случилось-то? Ты сказал ничего. Что-то стиранут еще на нас. Понятно. Я думал, коптер летит. Кто? О, да. Видите, там две тети и два дяди. Тут вот мы летом ходили во время шторма, да? Фоткались. Ветер был сильный очень. И вот он маяк. Давыда все расстраивался, что он залезть на него не может. Причем там что-то наверху запотели все стекла, наверное, квасят. Квасят. Закрыто, да? Походу заварили. А, заварили? Фоткался, фоткался. Аватар, да? Ага. Прям вспомнился король лев, как эти гены. Один. Да, да. Кись, кись, кись. Да очень много кошек. Вот их два тут. Почему так кошек не любят?
почему не любят? Они просто так размнозились. Да просто маяк, да. Не маяк, буёк. Буёк, муёк. Чё-то не бастует. Обычно такая... Он еще кошка. Место, где чуть я свою камеру не поломал. Не сломалась. Ну да. Да. Такая совдыповщина. Топорная. Чопорная. А чопорная это пупыристая, нет? Это топорная. Это топорная, да? Слушай, так берег надвисает. Вот. А это то самое место, где летом могло произойти непоправимое. Помнишь ли тот лежак? То ли вот эти вот два какие-то, да. Помнишь их? Помню, что до сих пор он на руке. Да ладно, шрам остался. Покажи. Видишь, вот тут вот пошире. Да нет у тебя ничего. Чё? Лифт не работает. Ловят что-то. Еду.